Добрый день, с вами Наталья Рожнова, вы на канале Натали Той Джой. Все вяжут, и я в том числе, милые и добрые игрушки. Но в сказках и мультфильмах есть же и отрицательные герои. Я решила связать такую игрушку для разнообразия. У меня получился вот такой злой и страшный крыс. У него угрожающая поза, красные агрессивные глазки и большие белые зубки. Но на ощупь он очень мягкий и нежный, так как я его вязала из пряжи Минк норка. Рост его с ушками примерно 16 сантиметров. Если вас заинтересовала эта игрушка, присоединяйтесь, я буду очень рада. Сегодня я расскажу, какие потребуются материалы и инструменты для ее создания, а также как вяжутся самые объемные и основные детали – тело и голова из пряжи Минк. Во втором видео вы увидите, как вяжутся все остальные детали – игрушки, ушки, ручки, ножки, хвостик и кончик носа. Ну и по традиции в третьем видео мы с вами сделаем сборку игрушки и сошьем все детали вместе, а также оформим зубки. Присоединяйтесь! Для работы нам понадобится в первую очередь пряжа Yarn Art Mink норка. Это 100% полиамид, метраж 50 грамм на 75 метров. Она очень мягкая и нежная, но плохо держит форму, поэтому будем ее использовать совместно с пряжей Yarn Art Ideal. Это 100% хлопок, метраж 50 грамм на 170 метров. Пряжа серого цвета в тон друг другу необходима для вязания головы и тела. А пряжа розового цвета Yarn Art Ideal для вязания всех остальных деталей игрушки – ножек, ручек, ушек, хвостика и кончика носа. При этом вязать детали из серой пряжи будем крючком 5 мм, а детали из розовой пряжи крючком 2 мм. Еще нам понадобится фетр белого цвета, совсем немного, для зубов, и пара глаз на безопасном креплении с радужкой. Я использую красную радужку, чтобы крыс был более агрессивный. Диаметр их 14 мм. И инструменты: ножницы, набор английских булавок, игла для пришивания и палочка для набивания наполнителем. Наполнитель у меня синтепух. Итак, приступим. Начнем с тела. Возьмем пряжу Минк и Идеал серого цвета, а также крючок 5 мм. Будем вязать в 2 нити. Процесс вязания пряжи Минк не совсем привычный, но не сложный. Первый ряд – 6 столбиков без накида в кольцо амигуруми. Делаем кольцо амигуруми, фиксируем его воздушной петлей и провязываем 6 столбиков без накида в кольцо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Затягиваем кольцо так, чтобы не было отверстия. Это сделать немного сложно, можно запутаться в ниточках, но надо постараться. Затянули кольцо и прокладываем обязательно нить контрастного цвета, потому что очень легко запутаться в рядах. Благодаря тому, что мы используем для вязания хлопковую нить совместно с пряжей Минк, петли хорошо видны. Ориентироваться будем на пряжу из хлопка. Вот 2 стенки петли, за них и будем вязать. Второй ряд – 6 прибавок. Прибавка – это 2 столбика без накида, провязанные в одну петлю. Делается это так. Вяжем 1 столбик без накида, и в эту же петлю предыдущего ряда вяжем 2 столбик без накида.
Получилась прибавка. Вяжем еще 5 прибавок. Третий ряд 12 прибавок. Четвертый ряд 3 столбика без накида, 1 прибавка, повторить 6 раз. Теперь вяжем 6 рядов по 30 столбиков без накида в каждом. Одиннадцатый ряд 3 столбика без накида, 1 убавка, повторить 6 раз. Убавка – это 2 столбика без накида, провязанные как 1 петля. Делается это так. Вставляем крючок в первую петлю предыдущего ряда, захватываем рабочую нить. Вставляем крючок во вторую петлю предыдущего ряда, захватываем рабочую нить и провязываем все это вместе как 1 петлю. Получилась убавка. Продолжаем. Теперь вяжем 3 ряда по 24 столбика без накида в каждом. Пятнадцатый ряд 2 столбика без накида, 1 убавка, повторить 6 раз. Теперь вяжем 3 ряда по 18 столбиков без накида в каждом. Девятнадцатый ряд 1 столбик без накида, 1 убавка, повторить 6 раз. Связали 19 рядов, на этом приостановимся.
Вы, наверное, уже заметили в процессе вязания, что с изнаночной стороны полотно чуть-чуть пушистее, чем с лицевой. Поэтому на этом этапе мы вывернем деталь наизнанку. Спрячем вот этот вот хвостик от кольца амигуруми, введем его внутрь детали. И набьем тело наполнителем. Набивать надо не очень плотно, иначе деталь растянется у нас в такой шарик большой. Вот я набила деталь наполнителем. Такое тельце у нас получается с вами. Немного плотное, но не сильно. Теперь вяжем последний 20 ряд, 6 убавок. В конце у нас образовалось отверстие, но так как стянуть его с помощью иглы очень проблематично, поэтому закрываем это отверстие, провязывая еще несколько убавок, пока не стянется это отверстие. У меня получилось 3 убавочки. Теперь обрезаем ниточку. Вытягиваем. Вынимаем нить контрастного цвета с помощью крючка. Остались 2 ниточки, их мы сейчас спрячем с помощью иглы внутрь детали. Сделаем узелочек и введем нить с иглой в тело. Обрезаем ниточку, слегка ее натянув. То же самое делаем со второй ниточкой. Ее вставить в иглу гораздо сложнее, но все возможно. Тоже делаем узелочек. И прячем нить внутри детальки. Вот такое тело у нас с вами получилось. Теперь займемся головой. Для того, чтобы связать голову, используем опять же 2 пряжи Минг и Идеал, а также крючок 5 мм. Первый ряд 6 столбиков без накида в кольцо амигуруми. Делаем кольцо амигуруми, фиксируем его воздушной петлей и провязываем в кольцо 6 столбиков без накида. Затягиваем кольцо и прокладываем нить контрастного цвета. Второй ряд 6 столбиков без накида подряд.
Третий ряд 1 столбик без накида, 1 прибавка, повторить 3 раза. Четвертый ряд 9 столбиков без накида подряд. На этом немного приостановимся и выведем хвостики от кольца амигуруми наружу, потому что в дальнейшем мы будем выворачивать эту деталь наизнанку. Просто они нам сейчас мешаются. Продолжаем вязать. Пятый ряд 2 столбика без накида, 1 прибавка, повторить 3 раза. Шестой ряд 12 столбиков без накида. Седьмой ряд 3 столбика без накида, 1 прибавка, повторить 3 раза. Восьмой ряд 4 столбика без накида, 1 прибавка, повторить 3 раза. Девятый ряд 5 столбиков без накида, 1 прибавка, повторить 3 раза. Теперь вяжем 4 ряда по 21 столбик без накида в каждом. Все, закончили вязание, обрезаем нить, оставляя хвостик для пришивания головы к телу. Вытягиваем ниточку, выворачиваем деталь наизнанку. Теперь пришло время вставлять глазки. Берем глазки и вставляем их где-то посередине детали на небольшом расстоянии справа и слева от контрастной линии. Проверяем на симметричность. Теперь можно закреплять. Закрепили глазки. Набиваем деталь наполнителем.
Вынимаем контрастную нить. Наполнитель у нас пока будет вываливаться, потому что этот край открытый, но не обращаем на это внимания. Вот такая голова игрушки у нас с вами получилась. Таким образом мы с вами связали тело и голову. Вот так приблизительно будет выглядеть наш крыс в дальнейшем после сборки. На этом сегодня все. Ну а в следующем видео я вам покажу, как связать все остальные детали игрушки. Поэтому обязательно подписывайтесь на мой канал и нажимайте на колокольчик, чтобы не пропустить новые видео. Вяжите с удовольствием. До новых встреч!